Всем привет, вы на канале ОМОНовец Андрей 96К. Сегодня мы с вами будем играть в игру Метель в Майнкрафте, да. А в третью главу я просто недавно заснял ролик, я его пока еще на YouTube не выложил. Ну, будем играть сегодня. Кстати, четвертой главы нету, эта карта может быть еще в году 2022 была сделана, еще глава Адель не присутствовала. Тут у нас ничего нету. Сейчас собака злая, она не кусается, надеюсь. Так, мы выйти еще не можем. Походу, мы пока... Ну, кстати, эта глава может и недоделанной быть. Вроде так, нам нужно... Идем сюда. Ну, тут люк. Так, это свет. А там у нас это первая глава. Ну, там, она, видно, авторы там нету, наверное, полной еще головы. Тут у нас так. Ключ, он, наверное, от этой двери. Ну, от этой я имею в виду. Он то, потому что когда он, наверное, вот так, я, наверное, угадал, правильно? Я угадал. Включаем рубильничек. Бочки. Нам нужно включить свет, чтобы узнать здесь код. Тут все продумано, автор все продумал. Снежок идет. Так, код что? 9772. Раз что здесь Фрэнка нету, тогда нам пришлось бы заметать следы. А где пароль? Где тут ящик тут? Тут ввести код. Что мне лом делает? Так. Странно. Ну, лома я чуть... Ну, лома в той голове, в третьей голове не было, по-моему. 972, значит, странно. Может, голова не доделана просто. Странно, как странности какие-то произошли. Дверь не открыть. Что за ерунда? Вот. Все понятно. Видно, это так сделано. На ерунда такая. Так, нам откроем этот ящичек. Это типа кирки. Кстати, смазка интересно сделана. Ну, автор над модельками постарался, чтобы сделать. Кстати, я потом сделаю ролик, как заснять. Просто я ссылку еще не знаю, как делать, чтобы вы поиграли в эту карту. Жалко, что здесь нельзя полетать в творческом режиме. Мы посмотрели, что там находится. Но здесь, видно, автор так все сделал. Здесь тут в ранней главе бы сработала сигналка. Тут ничего нету. Нет. На чердаке света есть сразу что-то. Ну да, просто лампочку типа не надо вставлять. Автор не стал так делать, чтобы нам... Видно, автор так сделал, чтобы ему задачу улегчить. Это реально было то очень. Это типа мотор лифта. Тут интересно есть. Ну да, здесь нет отвертки, еще мы повертели. Так. Кстати, голова может быть и не доделана нереально, потому что и топор, кстати, не здесь спавнится. Нам бы рукоятку надо было искать. Но видно, это так тоже сделано. Побежали. Интересно, можно колод запомнить? Не, нельзя, тут барьеры. Автор все продумал. Ну, чтобы мы так не лазили, где нам не надо. Так, тут у нас должна быть это. Тут ручка должна была быть. Ну, или ручка просто от ящичка. Она быстро как-то проходится. Видно, хорошо постарался. Кстати, он постарался хорошо над модельками, чтобы было классно сделано. Все. Так. Ключ. Кстати, прикольно тоже сделан. Он от какой-то машины напоминает. Но нам собака ничего не делает. Она бы, если бы такая функция была, чтобы она нас кусала. Так. Так, открываем. Веревка, зачем она? Ну, здесь дверь-то не надо запирать. Зачем ее запирать-то нам?
Возможно, откроется проход, что ли? А, ну все. Вот такая карта была. Спасибо всем за просмотр, всем удачи и всем